Я, конечно, хочу поздравить город Славянск, его жителей с прекрасным днем рождения города. И хочу сказать, что город Славянск – это прекрасный город. Город, который один из старейших городов Донецкой области. Здесь первыми, одним из первыми люди стали селиться, создавать свое жилище. Здесь создавалась история Донбасса. Город расположен в прекрасном месте. Город имеет прекрасные природные ресурсы. Город имеет прекрасную историю. Город имеет людей, которые делали эту историю. И сегодня Славянск – это город, которым гордится Донбасс, гордится Украина, гордится каждый гражданин. В городе Славянске есть все для того, чтобы и сегодня в сложнейших экономических условиях город занимал ведущее положение в экономике Донбасса и Украины. И я сегодня хочу пожелать это жителям Донбасса. Я понимаю, что сегодня праздник, и, может быть, не совсем нужно анализировать ситуацию, в которой находится город, но праздники пройдут, и мы все равно вернемся к анализу ситуации в городе. Мне кажется, что городу Славянску уже давно не совсем везет с властью, но власть избирают жители города. И от того, как они относятся к избранию власти, как они требуют, как они контролируют власть, зависит и будущее города, и зависит его жилищное коммунальное хозяйство, жилищные условия для людей, экономика города. Поэтому я хочу, чтобы люди помнили, что город они делают сами. Я хочу, чтобы люди понимали, что они создают его сами, что они делают его собственными руками. И когда они поймут, что они хозяевами города являются, то, наверное, город будет еще прекраснее, еще лучше, еще больше мы будем им гордиться. Я уверен, что город Славянск будет экономически развитым, город будет экологически чистым, город будет таким, в котором будет комфортно жить. Я уверен, что Славянск будет городом, в котором сбываются мечты. Я поздравляю жителей города с днем города. Я желаю вам всем мирного неба. Я желаю вам здоровья. Я желаю вам благополучия. Я желаю вам рабочих мест, достойной заработной платы. Я хочу, чтобы город Славянск, и желаю вам, был городом, которым мы все гордились.